Начинаем пресс-конференцию после матча БКГ и БКБ Сегодня у нас первый матч в этом сезоне. И сегодня комментарии после матча дают нам главный тренер Дэйн Прокич и Руслан Тверченко номер 9. Руслан, что ты скажешь о сегодняшнем матче? Очень плохая игра, особенно в защите. <coughs> Я считаю, не помню, что мы столько проигрывали, точнее, сколько, когда вообще было сколько проигрывало, сколько он. 40 проиграли, наверное. Но, опять-таки, можно все сбросить на то, что у нас молодая команда. Но допустили слишком много таких ошибок, можно сказать, молодых ошибок, которые приходят с опытом. В общем. Думаю, игроки будут набираться опыта, и по ходу сезона будет этих ошибок все меньше и меньше. И мы наберем свой ритм, свою мобильность и покажем хорошую баскетболочку. Есть вопросы, Руслан? Пожалуйста. Э -э довольны ли вы работой арбитра, так как тренер ваш на некоторых моментах реагировал достаточно ироничен mm -hmm. на действия? Но ну, арбитра виднее. Mm -hmm. Мы на эмоциях можем как бы, это все интерпретировать на то, что хотим, чтобы все было в нашу пользу, но арбитра виднее, поэтому оставим некоторые комментарии. Есть еще вопросы, Саша? Есть? Как работать со своим тренером? Возьмем что-то новое, тренировка. Какая как э, со всеми, в принципе, тренерами что-то новенькое есть. В каждом тренере есть что-то новое. И достаточно интересно. Работа идет еще. Поэтому все хорошо вам пока в начале своего пути. Очень трудно что-то говорить в игре, когда ты проигрываешь uh, около 40 очков. Yes, it uh, Это наша первая игра в этом сезоне. сезоне. Мы знали, что Белливейн – хорошая, сильная, uh, достаточно опытная команда. Знаем, что они очень хорошо готовились к этому сезону. И, как мы планировали, uh, дать им не сделать их задачу нелегкой, а uh, усложнить им. И uh, то, что мы планировали uh, в своей uh, раздевалке, uh, то, о чем мы uh, говорили, we us on the court and uh, we didn't do what we said that we will do in the locker room and on the last practice. Uh, it's uh, the, great, the, the greatest things. It, it's of it's course experience. Uh, we have some, some kind of idea that we would like to give our young players a chance to, to play. Конечно, самое важное – это опыт. У нас очень молодая команда, и мы хотим дать возможности некоторым нашим молодым игрокам э, расти и прогрессировать. Конечно же, эта работа только начинается, и э, работа по подготовке нашей команды и игроков – это работа не одной игры, а даже нескольких сезонов. И мы планируем работать на протяжении этого сезона над улучшением э, качества своей игры. Чего я не могу, с чем я не могу согласиться в команде, только с тем, что когда команды теряется боевой настрой. Всем остальным, в принципе, я могу сказать, что я доволен, потому что команда работала хорошо, старалась. When I see my players like spirit going down and their heads going down and they look to the uh, to the ground uh, because the, the other team is like lead, it has a lead for 15 points, that's very hard. That's very hard. This is the only thing. But the rest, uh, the players did okay. They, they made mistakes, but it's normal. even is good team, and uh, I think it will be just better and better. Like I said, it's not the process of one game. We, we had a friendly match with, with like seven days ago. We we played it really good. We, we, we lost, but we had an, an almost equal. We a match with seven days ago. And I want to say that we a good game, straight, and we a a well, game. И тот матч, который мы провели на прошлой неделе, дал нам надежду, что мы можем играть лучше, что мы можем показывать хороший, качественный баскетбол. Но Гудивеллинг провел очень хорошую подготовительную работу к сегодняшнему матчу, и выйдя на площадку, они уже видели и знали, как мы будем играть и что мы будем делать сейчас. И хочу сказать, что в этом есть часть моей ответственности. Uh, some uh, some percent of, of this, this guilt for, for today's defeat. You know, you know the, the coaches are just the people. The coaches are just the people. We of force react to some things. You have to react. Uh, тренер такой же человек, как и все остальные, и мы иногда бываем эмоциональными. Я в том числе. У меня есть 20 лет тренерского опыта, и иногда я реагирую как бы на ситуацию, Но это совершенно не значит, что судьи сегодня судили плохо. Они выполнили свою работу, а это была просто моя. Uh, coach, what about Slava Bobrov and how many games you expect to play without him? Oh, that, that, that's a big question. That's a big <laughs> question. Yes. Uh, it, I think that Slava Bobrov is, is is crucial member of this team. Crucial, not just because because his players' qualities, because also his uh, his quality as a person. With. профессиональным качеством, а также благодаря своим лидерским и личным качествам. Вначале, когда он получил травму, казалось, что это какая-то совершенно безобидная травма, после которой игрок выходит на площадку через 2-3 дня. Но сейчас уже прошло довольно много времени, месяц-неделя. и неделя, да? И пока мы еще не знаем, когда он начнет тренироваться.

ну, как бы залог всей победы в первой четверти изначально то, что мы начали агрессивно, может быть, даже попали больше, чем обычно, да, и из-за этого Киева не дали почувствовать Киеву ту игру, в которую они готовились, наверное. Поэтому <как> от нашей агрессивности в нападении защиты получился какой результат. Есть вопросы? Новый клуб, новый тренер обжился в Киеве уже? Ну, клуб не новый, тренер не новый. Ну, как бы уже пусть я, пусть я да, работал с Италием Николаевичем, вельники, поэтому здесь все знакомо. И обживаться, в принципе, было легко, потому что как, когда тренер знакомый, и игроки, с которыми ты практически со всеми играл, то есть ты уже знаешь <coughs> возможности игроков, партнеров, поэтому адаптация гораздо быстрее проходит. И я думаю, с этим тоже связано то, что результат а, сегодня такой. Знаете, наверное, тяжело, с одной стороны тяжело, с другой стороны, легко говорить о игре, которую ты выиграл. И действительно мы готовились к ней, потому что всегда первая игра, с кем бы ни мы ни играли, всегда это более психологический момент. Имеет эта игра. Ты можешь готовиться, провести предсезонный сбор ввиду некоторых... Ситуации откладывался старт чемпионата, то есть это тоже откладывает э, отпечаток на подготовку. Но он наконец-то начался. И к этой игре мы подошли, э, ну, можно сказать так, во все оружие. И было желание у каждого игрока показать, на что он способен. В новом коллективе, в новой команде, будильник. Э, э, Задачи ребята справились. Я не буду озвучивать, что мы, что мы задумали, какой был план на, на игру, но ребята справились. Большую часть, конечно, там есть э, моменты, которые э, я не совсем доволен, но э, большая часть работы была выполнена на четверочку с плюсом в фидбэйной системе. И я очень рад и благодарю ребят и поздравляю наших болельщиков с этой победой. Есть вопросы? А, прокомментируйте, как состоялось возвращение Анисимова в команду, кто вышел? Ну, значит так, Миша зашел в раздевалку, все были обрадованы, обнялись и пошли тренироваться. Сегодня он вышел на игру, у него день рождения. Я ответил на ваш вопрос. Но, ребята, здесь, опять же, я не буду комментировать этот вопрос. Я скажу как тренер, что я очень рад работать игроком и я уверен в том что он поможет нам э -э передней линии очень очень нам не хватало вот этой мощи э -э кося никиенко максимевшим э -э я, я доволен их, их работой и на сборах и здесь но нам не хватало вот этой вот этой мощи как таковой э -э с, с Мишей у нас появляются дополнительные ресурсы и каждому тренеру это очень приятно, когда у тебя есть еще, еще запас чего-то. Поэтому я очень рад. А еще буквально прямо во время матча появилась информация, что Артем Будский переходит в вашу команду. Пока книги. без комментариев. Эту информацию, вы знаете, шутить не буду, но... Но вы, вся заинтересованы, вы, вы заинтересованы вообще в таком Давайте а, пройдет я... время. Еще раз, я готов работать с любым игроком. И для меня это честь работать с каждым игроком. Тем более, кто бы ни был, молодой или игрок, который имеет имя. Поэтому давайте дождемся какого-то времени, и когда будет официально что-то решено, тогда уже мы поговорим. Вот вопрос еще. В большом перерыве у вас состоялся разговор с командой. К тому времени выигрывали уже почти 20 очков. Чем вы мотивировали команду, чтобы не останавливались не останавливали Это работа. Это работа и это баскетбол, где секунда, минута расслабленность приводит к трагическим ситуациям. И потеря концентрации, потеря настроя на игру, и драмами, и всего остальное. Поэтому ребят, наших ребят особо мотивировать и не нужно они все, все прекрасно понимают, что, что от них требуют тренеры и что, чего мы добиваемся. Опять же, была поставлена задача на первый период, на, на первую часть игры, на вторую часть игры. И они работали над этим. Чемпионат очень длинный, и нам нужно знать сильные и слабые стороны каждого игрока. Каждая, каждая связка должна отработать свою, свою схему и свою, свою игру. Поэтому если бы надо было играть еще тайм, мы бы играли. Играть еще, еще, еще не проблем. Ребята сейчас находятся в хорошей форме. То есть мы деревенский коллектив, и сами ребята подошли к нему. К этой, к этой части довольно неплохо. Но опять же, календарь и чемпионат длины, поэтому нам нужно, нужно правильно это все построить и выполнять то, что задумали. Плюс у нас уже должен выйти из лазарета Саша Почека, поэтому будет еще, еще интереснее.